Храпит же ребенок, храпит. Вот 2 сентября, 10 часов дня. Вот, бывает такое у них, это, и видел я и у других такое. Отдыхает же ребенку, но вот на этого года рождения где-то месяц, наверное, уже 4. Так вот он. Спит и храпит. Вот, потягивается. Вот есть возможность отдохнуть у него, использует ее. Так уж подхожу ближе ради видеосъемки. Вот так вот бывает. У них это редко бывает, лошади, они в основном на ногах, уже ребята чаще, вот они ложатся, отдыхают. Взрослых я почти никогда такой не видел. По-моему, ну не помню, уже, может, видел когда-то давно. Вот так вот.